У Севастопольській бухті російські війська блокують кораблі ВМС України Тернопіль і Славутич. Суднам фактично відрізали доступ до суші. Командир Тернополя заявляє, що Корвет перебуває в повній бойовій готовності і здатен відбити агресію з боку росіян. Корабль знаходиться по повищеній степені бойової готовності, і дійсно калішується обстановки в бороді в місті Денки корабля. В районі причала на території. части причала Российской Федерации, а также на подступ к со стороны ВМС Украины в данный момент расположились два полноценных армейских отделения в полном снаряжении с автоматическим оружием типа автомата АК-74 с подствольными гранатометами г 25 снайперская винтовка СВД, здание административном дивизиона ракетных катеров. Расположилась снайперское гнездо, пулеметное гнездо. Значит, на пригорке возле причала со стороны входа на территории ВМС Украины находится такое же полностью здоровое отделение. Они ни с кем не разговаривают, действиям никому никаким не препятствуют, просто находятся в режиме ожидания. Один из них, вероятно, их либо командир, либо рекрутировщик, периодически ходят по склону над причалом, оценивают обстановку, делают какие-то пометки. Наблюдаем также из здания, где расположена предположительно снайперская точка, идет от световых сигналов в направлении штаба Черноморского флота Российской Федерации. Мне моего корабля, с мостика, очень хорошо видно в в какую сторону подъезда сигналы. Попри блокаду, украинские моряки заявляют, что остаются верными присязи и служат народу Украины. Мы никогда не предадим свою страну и будем сражаться за нее до последнего. Нас блокировали и требовали, чтобы мы сдались. Мы отказались принимать поражение и поднимать вражеский флаг. И мы подняли флаг Украины. Мы любим свою страну, в которой мы родились. Мы не знаем, сколько это будет продолжаться. Противник нас постоянно провоцирует. Мы верны своему народу и своему флагу. И будем гордо исполнять обязанности своей присяги». Моряки також закликали жителів Криму і Севастополя пам'ятати, що вони частина України. Крім того, військові запевнили, що ніколи не завдадуть шкоди своєму народу. Не панікуйте. наше діло праве, враг буде